перестать бояться смерти других. С детства нам вбивали в голову миф о священности жизни любого живого существа. Нельзя давить тараканов, нельзя поднимать за хвост вниз головы кошку, нельзя пинать собаку. Почему? А потому что нельзя. Нельзя ударить ближнего своего, даже если он 10 раз это заслужил. А почему? А потому что нельзя. И на пути нашем к самосовершенствованию встало великое нельзя. Великое нельзя цепями сковало нашу волю к победе. Великое нельзя ограничило арсенал наших действий. Нельзя бить по лицу человека. Внушали нам в детстве, когда мы кого-то приложили. Нельзя использовать в качестве оружия подручное средство, когда мы стукнули кого-нибудь по голове, подвернувшимся под руку кирпичом или прутом. Нельзя, нельзя, нельзя и всевозможные ограничения. Чего еще нельзя? Если ваш противник боится испачкать одежду, а вы абсолютно не боитесь пачкать его одежду, значит, его одежда будет испачкана, а сам он будет ползать на животе в грязи у ваших ног. Первый, самый важный принцип – способность шагнуть дальше.